Привет, друзья! Сейчас главные новости Европы. В ЕС снова разгорелось обсуждение соглашения с Меркосур, то есть блоком стран Южной Америки. Речь идет о том, какие продукты и в каких объемах пустят на европейский рынок. Фермеры боятся, что их просто задавят более дешевой продукцией, а политики уверяют, что это новые возможности для торговли. И это еще не все. В Германии старые покупательские привычки все чаще приводят к переплатам. Люди годами ходят в одни и те же магазины, берут одни и те же товары и думают, что экономят, а на деле платят больше из-за уменьшения упаковок, хитрых акций и скидок по картам. И напоследок, коммунальные счета все чаще приходят задним числом и сразу на большие суммы. Люди платят каждый месяц и уверены, что все под контролем, а потом получают доплату за полгода или даже год. Здравствуйте, обо всех этих последних событиях Европы коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, в Германии и ЕС снова шум вокруг торгового соглашения между Европейским Союзом и Меркосур, то есть экономическим блоком из Аргентины, Бразилии, Парагвая и Уругвая. Этот договор должен создать одну из самых больших свободных торговых зон в мире, а это порядка, напомню, 700 миллионов потребителей по обе стороны Атлантики. Суть спора в конкретных продуктах, которые попадут на европейский рынок. Одна из самых обсуждаемых тем – это квота для мяса. Около 99 тысяч тонн говядины в год, которую страны Меркосур смогут поставить в Европу с пониженной пошлиной. Чтобы вы понимали, такая квота примерно равна около 200 грамм говядины на каждого гражданина ЕС в год. И именно эту формулу часто цитируют обе стороны, когда спорят о влиянии на рынок. Что же это означает на практике? Объем новых квот на говядину составляет лишь небольшую часть текущего потребления Европы, то есть примерно 1,5% всей говядины, которую потребляет ЕС в год. Это не массовый приток дешевой южноамериканской говядины, как утверждают некоторые критики, а дополнительные возможности для торговли без замены местной продукции. Но критика все равно сильна, особенно со стороны фермеров. Представители аграрной отрасли Германии и соседних стран опасаются, что даже эти небольшие объемы поставок могут давить на цены и уменьшить прибыль местных производителей, которые уже конкурируют с высокой стоимостью кормов, энергии и труда. Французские и польские фермеры, например, также выразили опасения, что согласие приведет к несправедливой конкуренции даже при соблюдении стандартов Европейского Союза. Я приведу пример из повседневной жизни. Ранее я вам о нем, кстати, уже рассказывал. Фермеры из Северной Германии и Франции уже участвовали в публичных акциях с сельскохозяйственной техникой, потому что современные европейские хозяйства работают, вы знаете, с высокими затратами и строгими требованиями к качеству, а крупные южноамериканские фермеры могут производить мясо дешевле из-за других условий. Эти акции часто сопровождаются о том, что европейскому фермеру будет трудно работать в таких условиях. Еще один аспект – это защита сельского хозяйства в договоре. Европейский парламент и Совет ЕС договорились о механизмах, которые позволят временно приостановить льготные пошлины, если импорт чувствительных продуктов, таких как говядина или, например, мясо птицы, начинает вредить местным рынкам. Это выглядит как попытка найти баланс между открытием рынков и защитой фермеров. Исторически, вы знаете, соглашение готовилось более 25 лет, и оно должно было стать ответом на изменения в мировой торговле, то есть внезапное повышение тарифов со стороны Соединенных Штатов Америки, попытки снизить зависимость от китайского рынка и стремление укрепить связи с большими экономиками. Но именно в аграрном секторе конфликт оказался острым. Сегодня Европа пытается совместить открытый рынок с сохранением высоких стандартов качества, экологии и социальной устойчивости. В результате в ЕС сейчас две линии давления. Это те, кто считает, что соглашение важно для стратегического развития торговли и диверсификации экономических связей, и те, кто опасается, что даже небольшие объемы импорта могут ударить по жизнеспособности местного фермерства и изменить правила игры для сельскохозяйственных производителей. Сейчас договор подвергается дополнительной проверке в Европейском суде, я вам рассказывал, после принятия в Европарламенте, и это может задержать его ратификацию на годы. Следующая новость, одна из самых важных. Сегодня в Германии все чаще выясняется неприятная вещь, что старые покупательские привычки, которые десятилетиями считались разумными и безопасными, больше не работают. Более того, именно они сегодня чаще всего приводят к переплатам. Долгое время немецкий потребитель жил по простой схеме. Один свой супермаркет, знакомые бренды, крупные упаковки, редкие, но честные акции. Эта модель сформировалась еще с 90-е, в начале 2000-х годов, когда торговые сети реально боролись за лояльность и старались удержать цены. Тогда привычка действительно защищала кошелек. Теперь ситуация совершенно другая, магазины зарабатывают не на доверии,
а на инерции. Покупатель берет товар автоматически и именно в этот момент переплачивает. Цена вроде бы за упаковку выглядит знакомо, но объем стал все-таки меньше. Акция кажется выгодной, но работает только при покупке 2 или 3 единиц. Карта клиента обещает скидку, но без нее цена заранее завышена. Хорошо это видно и на бытовых примерах. Пенсионерка из Нижней Саксонии много лет покупала одни и те же продукты в одной сети, считая ее нормальной и надежной. Когда после роста коммунальных платежей она впервые сравнила чеки с дискаунтером в соседнем квартале, разница по базовой корзине составила почти 20 евро в неделю. Не из-за деликатесов, а из-за масла, хлеба, молока и готовых блюд. Экономическая причина проста. Сейчас инфляция в рознице, вы знаете, распределяется неравномерно. Базовые продукты и товары повседневного спроса дорожают быстрее среднего показателя по экономике. Магазины компенсируют рост издержек, то есть энергии, логистики, персонала именно за счет тех покупателей, которые не меняют маршруты и не сравнивают цены. Сегодня Германия оперирует средними цифрами инфляции, а домохозяйство сталкивается с реальными чеками. Фридрих Мерц говорит о снижении нагрузки на граждан и необходимости вернуть людям ощущение финансовой стабильности, но мы с вами знаем, на уровне полок и касс правила диктует ритейл, а не политика. В Брюсселе Урсула фон дер Ляйен все чаще поднимает тему прозрачности цен и защиты потребителей. Еврокомиссия признает, что современный рынок стал слишком сложным для автоматического покупателя, особенно для пожилых людей. Речь идет о скрытых подорожаниях, уменьшениях объема упаковок и агрессивных схемах лояльности. Но пока обсуждения идут, магазины продолжают зарабатывать именно на старых наших с вами привычках. Даже аналитики отмечают важный сдвиг, мол, в Германии сегодня переплачивает не тот, кто покупает много, а тот, кто покупает по памяти. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Сегодня в Германии многие люди сталкиваются с ситуацией, что коммунальные платежи платятся регулярно, а затем приходит крупный счет с задним числом. Не за месяц, не за 2, а сразу за полгода или даже за год. Для многих это выглядит как ошибка или недоразумение, но на самом деле это особенность системы, которая сегодня все чаще оказывается невыгодной для жильцов. В отличие от многих стран, в Германии ежемесячные платежи за коммуналку – это не окончательная сумма, а аванс. Человек платит примерно исходя из прошлых показателей. Реальный расчет делается позже, когда управляющая компания получает данные по отоплению, воде, вывозу того же мусора и общедомовым расходам. А вот здесь начинается проблема. Раньше эта схема была относительно безопасной. Цены росли медленно, потребление было вроде бы стабильным и доплаты в конце года были небольшими. Сейчас ситуация совершенно изменилась. Стоимость энергии, обслуживания домов и коммунальных услуг выросла скачкообразно, а авансовые платежи у многих остались старыми. В результате фактические расходы давно выше, чем то, что люди платят каждый месяц. Приведу для вас хороший пример. Семья из Северного Рейна-Вестфалии, которая весь год исправно переводила коммунальные платежи и была уверена, что все, скажем так, под контролем. Когда пришел итоговый расчет за отопление, сумма доплаты составила, внимание, почти 900 евро. Не потому, что они стали больше греть квартиру, а потому, что тарифы выросли, а аванс никто вовремя не пересмотрел. Почему счет приходит так поздно, вы спросите? Потому что управляющие компании сами получают данные с задержкой. Показания тепловых счетчиков часто собираются раз в год, счета от поставщиков энергии приходят с опозданием. Пока все это сведут, проверят и распределят по квартирам, проходит, конечно же, много месяцев. Вроде бы это законно, но для жильцов это воспринимается как резкая финансовая нагрузка без предварительного уведомления. Особенно чувствительно это отражается на пенсионерах и людях с фиксированным доходом. Деньги уже потрачены, бюджет распланирован, а тут появляется платеж, который нельзя проигнорировать. Отказаться нельзя, растянуть на годы тоже не всегда возможно. В итоге людям приходится срочно пересматривать свой бюджет, оформлять рассрочки или сокращать другие базовые расходы. И это еще не все. Хочу отметить еще один момент. Многие немцы по привычке не трогают авансовые платежи, считая, что управляющие компании виднее. Но в нынешних условиях это опасная стратегия. Система построена так, что ответственность за адекватный аванс фактически лежит на жильце, а не на доме или поставщике услуг. В итоге сегодня складывается парадоксальная такая ситуация: человек платит вовремя, ничего вроде бы не нарушает, экономит ресурсы и все равно получает крупный счет позже. Именно поэтому в Германии сегодня счет за коммуналку все чаще приходит поздно, ну и почти всегда оказывается неприятным сюрпризом. На этом пока все. Спасибо за просмотр.